Всем привет, ребята! Это туторчик на вот такой скин Мисс. Сейчас я сделаю базу и вернусь. Вот я уже сделала базу и давайте приступать. Заходим вот сюда, пишем здесь. Ну, давайте начнем. Коричнево-глазый олень, цвет В2. Вот берем вот такое личико, заходим вот сюда, пишем здесь big ears, большие ушки. Ну, там можно по-разному написать. Здесь пишем блонд. Здесь нам нужны, хвостики или что ли, я не знаю. Ну, вот такие вот. Заходим вот сюда, пишем здесь. Ну, что-то непонятное. Я не знаю, что это. Читается from fashion. Ну, вроде так. Я не очень понимаю, что тут написано. Ну, в общем, не в этом деле. Берем вот такие вот волосики. Заходим вот сюда. Еще снова пропали. Вот берем вот такие вот реснички. Ну, вроде-то они, конечно. Ну, я не помню. Заходим. Сейчас. Да, это вот сюда. Пишем здесь. Белые перчатки. Перчатки. И берем вот такие вот. Заходим вот сюда. Пишем здесь. И листаем. Здесь мы берем вот такую вот кофточку. Заходим теперь вот сюда и пишем здесь то же самое. Берем вот такую. Ну и вот. Весь туторчик закончился. И всем пока-пока.